Маленька червона квіточка щастя. Так у своєму зборниці поезії Золоте вікно говорить бердянська поетеса Любов Прокопович. Жемчужини українського слова і в прозі і в стихах розмістилися на 250 страницях книги. До цієї книжки, яка вийшла зараз, я йшла практично все життя. Це краще з того, що я написала. Туди входять вінки сонетів і проза. Я гадаю, що вона знайде свого читача. Кстати, выход зборника в світ був би бы затруднен, если б не помощь городских властей. 200 екземплярів книги изданы на средства, выделенные із местного бюджета. Гроші мені видала бюджетна комісія. Для цього мені прийшлося декілька разів бути в них, читати навіть вірші з трибуни бюджетної комісії. Вони проникли моєю поезією і сказали, що це має значення для міста. 200 екземплярів, які видає міський виконавчий комітет. Вони будуть у всіх бібліотеках, уж бових закладах міста. І кожен, хто захоче. Можно и прочитать абсолютно бесплатно. Меня переполняет чувство радости. Наши поэты выпускают э, с помощью горсовета, с помощью городской власти книги, и эти книги отдаются людям, и люди рады их читать. Э, как я неоднократно говорил, чем больше мы денег будем вкладывать в культуру, тем меньше у нас будет тюрьм. Поздравить поэтессу с выходом авторского сборника стихотворений пришли близкие, сотрудники и, конечно же, коллеги по Перу. Любовь Петровна является членом двух литературных обществ Бердянска – «Русское собрание» и «Парус». Кстати, именно руководитель «Русского собрания» Елена Матвиенко занималась организацией презентации. Эти строчки она посвятила поэтессе. Как мало нынче пишущих людей, кому стихи, язык души певучий, живущие в мире солнечных созвучий, что льются ей с небес или полей. Какое чудо, истинный талант, какая радость, искреннее слово на фоне нынешних многостраничных изданий чистой воды графоманов это действительно настоящие стихи. Настояще поезія своє лучше стихотворіння прочла і сама виновниця торжества. Мене хвилює чистий білий лист, що, наче поле зерно, жде слова. Між мною і людьми довіри міст. Життя моєго стежка польовав, магнітом він притягує мене, як першосніг, незайманий слідами, вітрами сумнівів, тривог душі війне і почуття зіллються в рими гами, і ляже перше слово на листок, як перший порух даного дитяти, ще трішечки терпіння й прийде свято, нового вірша родиться рядок. Пишет Любовь Петровна с юных лет, преимущественно на украинском языке. Золотое викно – это ее вторая книга. Первым был сборник поэзии «Берег любови». Сейчас поэтесса много публикуется в различных газетах и эльмонахах, выступает на литературных вечерах. На сегодняшний день лучше ее никто не пишет. Она пишет стихи в основном на украинской мове и стихи в нее такие вот через душу проходящие. Прочитавшие ее стихи, ее жизнь поймешь. То, что она пережила, то она я в стихи. По профессии Любовь Петровна – врач-фтизиатор. Ныне завдиспансерным диспансерным отделением Бердянского противотуберкулезного диспансера. Разумеется, поздравить ее пришли и коллеги. Я работаю уже в здравоохранении 30 лет, и Любовь Петровна – не только творчество, но и ее знаю прекрасно. Творчество – это, конечно, доктора, это особое, конечно, чувство вызывает и восхищение. Ну, чувства разные, смотря как, какие стихотворения, мы очень рады. Мы тоже пытались ей помочь, но она говорила: В последнем крайнем случае я обращусь за вашей помощью, а попытаюсь с помощью спонсора. И вот ей это удалось. Поэзия и проза Любови Прокопович удивительны. Они всегда трогают слушателей за живое. Чистое украинское слово заставляет подумать, почувствовать, пережить написанное. Поэтому и поклонников творчества Любови Петровны так много. В моем винку сонетов есть такие слова. Як річка, що розлилась по лугах, моє життя сповільнюється, тихо. Поезія, моя маленька втіхо. Не дай зітліти в спалених садах, дай прорости листочком сподівання на звугленому дереві кохання. Отаким От листочком сподівання я ще росту, цвіту і пахну.